Всем привет! Сегодня с вами свяжем вот такую вот поночку диснеевского мультика. Такая вот она у нас в платьюшке. Значит, что нам понадобится для нее? Пряжа у меня Ярнард джинс. Вот, соответственно, пряжа у меня вся такая, поэтому я ее не показываю. Желтая пряжа, вот как здесь, да? Пряжа будет вся такая. Вот если у вас есть оттенки розового потемнее, оттенки желтого потемнее, неважно, тоже подходят. Вот. Дальше нам понадобится ленточка, чтобы украсить шляпу. Вот, значит, вязать я буду крючком 2,5. Этот раз я взяла глазки другие, значит, с этими глазками у меня вот такая вот получилась поночка. Я возьму вот такие глазки. Я не знаю, какая она у меня получится, злая или нет. Глазки такие вот. Попробую, посмотрю, что получится. Вот, если есть фетр, если есть у вас фетр голубой и черный, то можно вырезать голубым цветом овал и черным цветом кружочки и сделать глазки из фетра. Можно вывязать глазки, также голубым цветом вывязать овал, вот, и черным цветом провязать кружочки. В общем, глазки можно посмотреть, как выглядит поночка. Мультик, например, открыть, как выглядит глазик. Вот и примерно похожий глаз можно сделать. Либо на свой вкус любой глаз, какой посчитаете для вас интересным. Итак, значит, с глазами разобрались. Крючок. Ну, соответственно, у нас синтепон наполнитель. Так, ну что, больше ничего нам для этой игрушки не надо. Вот, начинаем вязать, приступаем с головы. Берем пряжу белого цвета, так как голова у нас белого цвета вся. Делаем кольцо, провязываем 6 столбиков без накида. Стягиваем колечко и вяжем прибавки. 6 прибавок. В ряду у нас 12 столбиков. Берем маркер контрастного цвета и вяжем обычный круг. Я его не буду вязать на камеру, обычный круг. Вяжем до 12 ряда, в котором у нас будет 10 столбиков и прибавка, и в ряду будет 72 столбика. То есть следующий ряд у нас столбики прибавка 6 раз, затем 2 столбика и прибавка, ну и так далее. Довязываем до, еще раз повторюсь, до 12 ряда, в котором 10 столбиков и прибавка, и в ряду 72 столбика. Вот такой вот круг у нас получается. Далее с 13 по 21 ряд мы провяжем без изменений 72 столбика. Далее будем вязать убавки. 22 ряд 10 столбиков и убавка. В ряду останется 66. Итак, мы будем делать убавки до того момента, пока у нас не останется 6 столбиков, которые нам надо будет стянуть. По ходу вязания будем наполнять голову. Вот, провяжите хотя бы 2-3 ряда с убавками, и можно вставлять глазки. Давайте провяжем 3 ряда с убавками, значит 22 ряд 10 столбиков и убавка, 23 9, 8 столбиков и убавка. В общем, провязываем 3 ряда и вставляем глазки. Итак, располагаем глазки. Я уже здесь раздвинула столбики для ножек, у меня ножки толстые. Значит, отсчитываем сверху 17 рядов, между 17 и 18 рядом у нас будут располагаться глазки. Между глазками будет, значит, расстояние 8-9 столбиков. Там все зависит от глазок. У меня вот эти глазки, они широкие такие, я сделала 9 столбиков. Если они будут узкие, как у меня на предыдущей игрушке, то достаточно 8. Вот. А если вы будете делать эти глазки, вырезать из если будете вырезать из фетра, то, соответственно, уже прикладывайте фетр, ну, насколько крупный будет, и смотрите уже расстояние между глазками на глаз. Вот. Итак, вставляем глазки.
И продолжаем дальше делать убавки. Если у вас, естественно, такие вот глазки на безопасном креплении, если из фетра или же вы решили их связать, то это сделайте уже потом, приклеите в последнюю очередь. Не забываем по ходу вязания наполнять голову, наполняйте ее плотно. Делаю последний ряд с убавками, это у меня 6 убавок подряд. Ну, соответственно, я делаю убавки за передние стеночки петли. Отрезаю ниточку, вытягиваем и иголочкой это отверстие стянем просто, как обычно, за передние стеночки петель. 6 столбиков. Иголочкой так просто пройдемся и стянем. Ниточку зафиксируем и спрячем. Вот такая вот голова получилась с такими глазками. Пока откладываем в сторону, будем вязать клюв. Сразу пришьем его. Желтый цвет и набираем 16 воздушных петель. Начиная со второй петли от крючка, вяжем столбики без накида. Значит, со второй петли от крючка мы провязываем этот столбик прибавку. Далее вяжем 13 столбиков. В последний столбик мы провязываем 2 столбика. С противоположной стороны вяжем 14 столбиков. 14, а 15 столбиков у нас с противоположной стороны получается. Итого у нас должно получиться 32 столбика, проверьте. Далее, следующий ряд мы начинаем с прибавки. Делаем одну прибавку. Далее вяжем 14 столбиков. Далее делаем 2 прибавки. Одна прибавка, вторая. И с другой стороны вяжем 14 столбиков и в последний столбик вяжем прибавку. Прибавки у нас получились по 2 прибавки по краям. В итоге у нас в этом ряду, во втором, 36 столбиков. Теперь 2 ряда мы провяжем по 36 столбиков. Третий и четвертый ряд. Закончили вязание. Ниточку, которая у нас здесь, мы ее аккуратненько прячем. У нас тут ничего не должно торчать. Заканчиваем вязание соединительными столбиками. Ну, я думаю, достаточно одного столбика. Точно так же эту ниточку мы отрежем и также спрячем аккуратно. Теперь складываем пополам для того, чтобы нам найти серединку. Значит, смотрите, возьмемся не отсюда, где у нас тут было соединение, здесь неудобно, плохо видно наш столбик. Значит, смотрите, у нас тут столбик один почти посередине, вот, и отсчитываем, значит, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отсчитываем 9 столбиков и начиная с этого столбика мы будем дальше вязать клюв. Итак, отсчитали 9 столбиков, вкалываем в 10 получается, да? 9 столбиков у нас тут должны остаться нетронутыми. Итак, вкалываем наш крючок и начинаем вязать. Присоединяемся здесь. Значит, сюда же опять я провяжу, это будет первый столбик. Вяжем, значит, по этой стороне 9 столбиков, это первый. Далее 2,
3, 4, 5, 6, 9. Провязали. Теперь находим с этой стороны. Нам надо провязать с этой стороны тоже 9 столбиков. То есть у нас с этой стороны должно остаться 9. Я отсюда опять отсчитываю, потому что, опять повторю, здесь мне неудобно. Значит, отсчитываю 9 столбиков. Вот раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И отсюда считаю раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот здесь у меня будет первый столбик. Вот, ну вы смотрите, как вам удобнее будет. Так, я его запоминаю и ввожу отсюда крючок. И стягиваем. Тут у меня сильно растянулось. Вот. 1. Начинаем считать. 2, 3, 5, 7, 9. Это у нас первый ряд, получается, верхней части клюва. Далее нам надо провязать еще 2 ряда. Находим наш первый столбик и вводим сюда крючок. То есть у нас не будет воздушных петель, соединительных столбиков. Мы провяжем по кругу. Сильно стянула первый столбик. Вот первый столбик я уже провязала. И так мы вяжем. У нас получается в этом ряду 18 столбиков. Провязываем 18 столбиков, еще 2 ряда. Все, провязали еще 2 ряда. Вот такой вот у нас клюв получился. Делаем соединительный столбик. Я еще, знаете, что сделаю? Я вот так вот по краям уголочки вот так вот сошью, чтобы клюв вот тут вот немножечко вот так вот выглядел, чтобы он не был круглым таким, а тут вот немножко. Поэтому я ниточку чуть-чуть побольше отрежу. Вот, и просто сошью вот тут вот немножечко. 2 раза, например, достаточно будет. Потом пройдусь так сквозь столбики. Аккуратненько, чтобы не было видно. На край следующий. И здесь также. Вот так. И вот получается, когда вот тут вот клюв немножечко раздвинете, то уголочки остаются как бы вместе. Вот, а здесь не обязательно. Здесь пусть так и будет. И все, спрячу ниточку внутри и отрежу. Пришивать будем клюв. Значит, смотрите, поворачиваете вот так. Вот у нас вот здесь вот воздушная петля посередине, да? И вот первый ряд по кругу. И вот мы будем за верхушки этого ряда по кругу пришивать. Вот, располагаем клюв под глазом, под глазами. Фиксируем иголочками. Вот, пришивать будем вот за вот этот вот ряд. Располагаем так, фиксируем иголочками и пришиваем. Зафиксировала, привязала ниточку. Вот, и по ходу вязания буду поправлять. Значит, смотрите, вот эти вот края, уголочки у нас будут
на ряд выше, нежели весь ряд. Значит, смотрите, если мы будем пришивать вот здесь, в середину, да, то уголочки мы пришьем вот тут вот. 1-2 стежочка пришили. И здесь точно так же. А все остальное пришиваем здесь, чтобы у нас как бы улыбочка была, чтобы немножечко края были задраты чуть-чуть. Также будем вязать за... Также здесь беремся за ножки столбика. Ниточку эту нам надо будет спрятать потом. Вот. И здесь вот столбик, который у нас первый ряд, беремся за ножки. Вот так вот. Видно, да? Вот, думаю, даже одного достаточно будет. И дальше уже по ряду довязываем сюда. И здесь тоже уголочек пришиваем. Вот как-то так получается пришитый клюв. Можно так вот немножечко голову сформировать, чтобы совсем уже не получилась такая яйцевидная голова, немножечко как бы продолговатая слегка. Все, голову откладываем в сторону. Смотрите, если вы будете вязать, вязать глазки, либо фетр вырезать, то сделайте реснички. У меня тут, видите, есть реснички, поэтому я их не делаю. Реснички тоже очень как бы лицо приукрашивают. Вам сказать, где пришивается нижняя часть. Вот получается, что мы верхнюю часть клюва пришили вот в этом ряду, вот здесь этот ряд. Вот. А нижняя часть клюва я пропустила ряд, 2 ряда. И между вторым и третьим рядом я за ножки пришила нижний ряд, нижнюю часть клюва. Вяжем верхние лапки. Берем белый цвет, в кольцо набираем 6 столбиков без накида. Стянули колечко и провязываем в каждый столбик прибавку. И в ряду у нас получится 12 столбиков. Я по ходу вязания спрячу ниточку. Хорошо стянуть, и можно так спрятать. Именно так прятать можно, если часть эта не особо будет как бы набиваться там, чтобы не расходилась серединка. Поэтому я решила не фиксировать кончик, а именно проложить вот так вот по ходу вязания. Следующий ряд, третий, мы вяжем 3 столбика и 3 прибавки подряд. 3, раз прибавка, 2 прибавка и 3 прибавка. И еще раз повторяем: 3 столбика и 3 прибавки подряд. Четвертый ряд. Вяжем 5 столбиков и прибавка, повторяем 3 раза. В четвертом ряду у нас получилось 21 столбик. Теперь 5, 6 и 7 ряд мы провяжем без изменений. 21 столбик. 8 ряд. 5 столбиков и убавка. Повторяем 3 раза. В ряду остается 18 столбиков. 9 ряд вяжем без изменений 18 столбиков. 10 ряд, 4 столбика и убавка. Также повторяем 3 раза. В ряду остается 15 столбиков. 11 ряд, меняем цвет на розовый. Здесь я не довязываю до конца, присоединяю розовый цвет и заканчиваю ряд. 10. Далее 11 ряд,
у нас без изменений 15 столбиков розовым цветом. Белую ниточку мы отрезаем. 12 ряд мы провяжем за заднюю стеночку петли 15 столбиков. Ну и с 13 по 23 ряд мы провяжем без изменений 15 столбиков. Связали последний ряд, 23. Теперь смотрите, расположите ручку так, чтобы вот эти вот 3 прибавки подряд, которые мы делали в третьем ряду, они у нас были по бокам. Вот. И если здесь до края не хватает столбиков, чтобы наша ниточка вышла здесь с краешку, то мы довязываем просто до конца, потому что мы будем 2 края сшивать, 2 половиночки. Вот довязала я до края. Наполняем ручку. Итак, наполнили, но старайтесь не до конца. Здесь я более мягко, чтобы было чуть-чуть поплотнее нижняя часть лапки, верхняя слегка, и здесь не до конца не добиваем. Теперь связываем 2 половинки. Для этого я делаю воздушную петлю, чтобы соединить все вот эти вот столбики. Вот. Воздушная петля мне просто так, для того, чтобы удобно было схватить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот, должно получиться 7 столбиков. Но это тоже, смотрите, не принципиально, сколько получится, столько получится. У вас соединить здесь не имеет значения. Это просто я так для вас посчитала, сколько у меня получается столбиков, когда соединяю. Теперь разворачиваем ручку, и вот за передние стеночки петли, которые у нас тут остались, да, в начале, мы провяжем просто столбики прибавки. В каждую петелечку 1 ряд. Присоединяем ниточку. Вот. Я 1 столбик провяжу сюда. В конце 2 провяжу. Так мне удобней закончить ряд. И вот и в каждую полупетельку мы провязываем по 2 столбика без накида. Такая вот небольшая рюшечка у нас получится на рукаве. Ну вот, довязала до конца, и в первый столбик я провяжу, прибавочка у меня будет 2 столбик, ну, в начале. Делаем соединительный столбик с первым столбиком, отрезаем ниточку и прячем. Так как ручки будем пришивать, отрезаем так вот, достаточно длины. Вот, связала я обе ручки, верхняя часть лапки. Теперь вяжем нижнюю часть лапок. Она у нас состоит из 2 частей. Значит, вот эта нижняя часть отдельно вяжется и верхняя часть. Берем желтый цвет и начинаем с нижней части лапки. Провяжем 2 штучки. Итак, в кольцо набираем 6 столбиков без накида. Так, стянули кольцо. Значит, 2 ряд мы провяжем прибавки. 6 прибавок, 12 столбиков получится. 3 ряд мы провяжем столбики прибавка, 18 столбиков. 4 ряд 2 столбика и прибавка. Давайте сейчас провяжем до 4 ряда. В 5 ряду мы вяжем 11 столбиков и прибавка 2 раза. И в ряду у нас 26 столбиков. Далее с 6 по 10 ряд мы вяжем 26 столбиков без изменений. 11 ряд 11 столбиков и убавка, повторяем 2 раза. 12 ряд 10 столбиков и убавка, повторяем 2 раза. 13 ряд 9 столбиков и убавка 2 раза. 14 ряд 8 столбиков и убавка, тоже повторяем 2 раза. В 14 ряду у нас остается 18 столбиков. Довязываем до 14 ряда, потом продолжим дальше. 15 ряд вяжем столбики убавка 6 раз, в ряду остается 12 столбиков. И 16 ряд мы будем делать 6 убавок, но перед этим мы наполним нижнюю часть лапки синтепоном. Плотненько делаем 6 убавок.
Сделала я 6 убавок подряд, ниточку отрезала. Значит, смотрите, вот где у нас были убавки, по одной убавке, помните, да, ряды по бокам. Вот так вот в этом месте будет, это место у нас будет сбоку чуть-чуть. И слегка приплюснуть можно ножку. То есть набивайте так, чтобы получилось не круглое. Здесь я сделала такое вот кругленькое. Это некрасиво. Поэтому, чтобы было такое вот немножко плоская часть. Вот. Теперь иголочкой мы стянем это отверстие оставшееся. Ну все, вот стянули отверстие, ниточку прячем где-нибудь в стороночке можно. Вот здесь вот стягивайте так, чтобы не торчало. Тут получилась такая вот поверхность, такая вот. Вот. И где-нибудь здесь можно зафиксировать эту ниточку, чтобы она держалась. И все, прячем. Здесь нам не надо оставлять никаких кончиков. Вяжем вторую. Также приплюснуть немножечко сделаем. Вид приплюснутый. Провязали 2 штучки нижней части. Теперь вяжем верхнюю часть ноги. Значит, оставляя ниточку подлиннее, мы набираем 14 воздушных петель. Это нам надо, чтобы мы пришили. У нас пришиваться будет с 2 сторон, поэтому с 2 сторон оставляем ниточки. Теперь соединяем в кольцо, так, чтобы вот ниточка у нас была снаружи. И сразу начинаем вязать. Так как не будет у нас соединительных столбиков и подъемных петель, вот, начиная с первой петелечки вяжем 14 столбиков. И продолжаем вязать высоту без изменений, 14 столбиков. Это у нас был первый ряд. Вяжем так до 10 ряда. 10 рядов у нас всего должно получиться. Провязано 10 рядов. Делаем соединительный столбик. И отрезаем ниточку побольше. Вот так вот. Достаточной длины, чтобы можно было пришить по кругу. Значит, одна часть у нас пришивается к телу, другая часть пришьется сюда. Вот таким вот образом. Мы можем приступать к тому, чтобы пришивать. К нижней части лучше пришить ту сторону, где у нас мы вязали, то есть ряд законченных столбиков, не где воздушные петли начала, а именно вот где закончили. Здесь более ровнее и будет аккуратней. Опять же, для примера я вот пришила воздушными петлями сюда вниз. И здесь вот так вот немножко как-то получилось, мне кажется, не очень. Ну, там как бы как получится. В общем, пришиваем вот так. Вот наша серединка. Отсчитываем раз, второй ряд от серединки. Вот будет как бы здесь располагаться. Вот приплюснутое расстояние посередине этой части. Пришиваем по кругу. Значит, смотрите, как я пришиваю. Я берусь за передние полупетельки, за переднюю полупетельку. И пришиваю. Не беру сразу обе петли, эти верхушки петли, а за половиночку. Так удобней, я думаю. Ну, хотя каждый, наверное, уже шьет по-своему, как привык. Ну, вот, на всякий случай показала, как я пришиваю. Готовы? Наполним тогда, когда будем пришивать, а пока откладываем в сторону. Теперь вяжем тело. Тело начинаем вязать снизу вверх из белой пряжи. Тело вяжется просто. Значит, набрали в кольцо белой пряжи 6 столбиков и далее вяжем обычный круг на увеличение. Значит, делая прибавки по 6 раз. Далее у нас 6 прибавок подряд, затем столбики прибавка. И так мы будем довязывать до 13 ряда, прибавки делать, в котором у нас будет 11 столбиков и прибавка, и 78 столбиков в ряду. Значит, довязываем прибавки до 13 ряда. Получается 13 ряд у нас последний. Здесь прибавок 78 столбиков. Теперь с 14 по 22 ряд мы провяжем без изменений 78 столбиков. В третьем ряду мы будем менять цвет на розовый. Значит, белый цвет мы отрезаем. Я, как обычно,
последний ряд не заканчиваю, оставляю для того, чтобы ввести другой цвет. Вот, другим цветом заканчиваю, последний столбик провязываю. Далее, значит, 23 ряд мы провяжем без изменений 78 столбиков. Далее 24 ряд вяжем без изменений, только за заднюю стеночку петли 78 столбиков. Провязали, теперь 25. С 25 по 28 ряд провяжем без изменений еще раз 78 столбиков. 25 по 28 ряд. Вязали, значит, 28 рядов. Теперь будем дальше. С 29 ряда у нас начнутся убавки. Начиная с 29 ряда, значит, 11 столбиков и убавка. 6 раз повторяем. И будем дальше до конца делать убавки, пока у нас не останется 3 столбика, пока не дойдем до 37 ряда, где будет 3 столбика, убавка, и в ряду останется 24 столбика. Давайте довяжем убавки самостоятельно и параллельно будем наполнять тельце. Тоже старайтесь наполнять плотно. Провязали, значит, мы 37 ряд, 3 столбика и убавка, в ряду у нас осталось 24 столбика. 38 ряд провяжем 24 столбика за заднюю стеночку петли. Так, провязали мы за заднюю стеночку петли один ряд. Смотрите, я так набиваем плотненько так и стараемся потом вот так вот его, чтобы не круглое тело было, немножечко такое более овальное слегка. Вот смотрите, в этом утеночке я провязала еще один ряд и воротничок, да, и у меня тут он виден. И как бы я думаю, что это не очень как бы хорошо. Воротник все-таки должен быть с краюшку, поэтому я решила этот раз провязать только один ряд за заднюю стенку петли. Ну, нам надо здесь вязать воротничок. И все. И я ниточку отрезаю, делаю соединительный столбик, отрезаю ниточку для пришивания головы. Так вот, достаточной длины. Вот. И теперь, пока мы голову не пришили, иначе потом нам будет неудобно, мы будем вязать воротничок. А воротник вяжется так. Мы вводим крючок за вот эти стеночки наши передние, и в каждую петлю белым цветом, я делаю белый воротничок, значит, белым цветом мы провяжем по 2 столбика в каждую полупетельку, то есть будут у нас прибавки. Вот в первый столбик я провяжу один и в конце второй. Вот. И так мы по кругу. Первый ряд у нас в каждый столбик, полустолбик этот, мы провяжем по 2 столбика. Вязали прибавки. И в первый столбик я добавляю еще один столбик. Тем самым провязав тут тоже прибавку. И смотрите, да, как я держу тело, то есть где голова будет к себе лицом, чтобы воротничок выглядел так, как нам надо. Далее мы провяжем еще 2 ряда без изменений по кругу и закончим воротник. Я 3 ряда в итоге, не 2, а 3 ряда еще без изменений. Потом вот так вот потянуть, немножко растянуть, чтобы не задирался воротничок, а был вот так вот хотя бы лег. Здесь у меня получился именно вот такой. Почему-то он у меня так согнулся. Но получился так. Здесь получился ровный. Вот. Отрезаем сейчас вот голову, вот так вот мы будем пришивать сейчас. Отрезаем ниточку, прячем. И будем пришивать голову.
Итак, располагаем на голову, как она у нас должна стоять. Вы можете расположить так, либо на бок ее. Ну, не знаю, по-разному можно голову пришить, как будет выглядеть утенок в итоге. Вот я пришью ровно. Для этого я зафиксирую спицами, чтобы она у меня никуда не девалась. Вот. Я ее поправлю немножко и пришью. Пришивать буду немножко, конечно, будет сложновато. Вот. Пришивать буду за... Сейчас я покажу. Значит, как обычно, я пришиваю в основном за ножки столбика вот эти вот. Вот так вот. Не за столбики сами вот эти вот, не за верхушки столбика, да, а вот так вот беру ножку, обняла, продела и также здесь. И прошью, пришью голову. Смотрите, разница какая получилась. Где наряд я больше провязала. Ну, 2 ряда здесь у меня получилось без изменений. После того, как ряд у меня был за заднюю стеночку петли, я еще 2 ряда провязала. Вот, а потом воротник. Воротник у меня, смотрите, как получился, хотя вязка одна и та же. Здесь получился такой более прямой, он перестал, не стал у меня так закручиваться. Вот, ну и посмотрите, если вам нравится именно так вот, чтобы было, чтобы повыше сидела голова от воротника, нежели вот так, то можете провязать еще 1 ряд. Вот. Я решила не вязать так. Мне почему-то показалось немножечко как-то лишний этот ряд. Ну и ладно. Теперь давайте мы с вами еще свяжем юбочку, а потом уже будем пришивать лапки. Берем розовый цвет и провяжем. Значит, в каждый столбик по 2 столбика с накидом. Юбочку мы будем вязать с накидом. Столбики можно и без накида провязывать. Ну, с накидом и по пышнее она кажется, более помягче вид у нее. Вот, не такая грубая вязка получается. Итак, значит, я провязываю вот так вот 2 столбика. Этот я не буду, вернее, 2 воздушные петли, их я не буду считать как за столбик. Провяжу 1 столбик в эту петлю. Второй провяжу, когда уже закончу ряд, прибавку. Итак, в каждый столбик мы провяжем по 2 столбика с накидом. Вот, смотрите, почему именно так? Потому что когда, если мы провяжем там, например, через раз там столбик, потом, например, 2 столбика и прибавка, потом там 3 столбика и прибавка, то есть прибавки у нас будут в рядах, то край получится немножечко, ну, вы знаете, да, когда делаются прибавки, те края, те места, где есть прибавки, они немножечко как бы угловатые становятся. Но за счет того, что мы вначале сделаем прибавки, и нам дальше не надо будет делать прибавки. Просто провяжем без изменения ряды. Юбочка получается пышная и аккуратненькая. Вот. Исходя из этого, мы вяжем сразу в начале в каждый столбик прибавку. По 2 столбика в каждую полупетельку вот эту вот, которая у нас оставлена для этого. Вяжем, значит, в каждую петельку по 2 столбика с накидом. А дальше здесь я провязала 4 ряда. Ну, я думаю, достаточно для юбочки такой. Вот. И вяжем потом, после того, как провяжете прибавки в каждый столбик, провяжите еще 4 ряда без изменений. И юбочка готова. Сказала, здесь мы вяжем не по кругу, а делаем, вот сделали соединительный столбик. И дальше набираем 2 воздушные петли в этот же столбик. Я провязываю столбик первый. И дальше в каждый столбик по столбику с накидом. То есть вот. Присоединяемся, делаем воздушные петли подъема и вяжем так по кругу. В итоге надо провязать еще 4 ряда.
Это первый ряд и еще 3 ряда. Ну вот, платьюшко, юбочка наша готова. Нитку спрятали. Теперь пришиваем верхние лапки. Располагаем их по бокам. Вот так вот смотрим сверху, чтобы они у нас не назад, ну, посерединке так расположились. Также фиксируем и пришиваем. Пришивать их будем, отступив, вот где у нас тут воротничок, да, отсчитываем 1, 2 и где-то 3-й ряд. Вот на 3-м ряду, между 2-м и 3-м рядом мы пришьем. Отсчитываем 1-й, 2-й ряд и где-то здесь между 3-м и 2-м. Пришиваем по бокам вот так вот. Когда пришила, я здесь вот под низом вывожу ниточку и здесь ее фиксирую. Фиксирую и прячу в тельце. Вот первая ручка или лапка готова. И пришьем вторую. Вот. Тоже так же прикладываем лапки, как видите, для себя, и пришиваете. Воротничок у меня немножко тут получился такой, сильно загибается наверх. Можно его, если что, зафиксировать, чтобы он так вот лежал. Может, пуговичку я тут пришью. Тут пусть, например, поднимается, а тут пуговичка. Ну, посмотрю еще в дальнейшем. Итак, значит, что нам еще осталось? Осталось связать шляпу. Берем розовый цвет. Вот, и в кольцо набираем 6 столбиков. Далее вяжем обычный круг. Довязываем до 12 ряда, в котором у нас будет 10 столбиков и прибавка. И в ряду будет 72 столбика. Вяжем круг с прибавками. Так вот, провязали мы круг. Далее с 13 по 20 ряд мы провяжем 72 столбика без изменений. В первом ряду вяжем 10 столбиков и убавка. Повторяем 6 раз. В ряду останется 66 столбиков. 10 столбиков и убавка. Теперь 22 ряд мы делаем прибавки в каждый столбик. И в итоге у нас в ряду будет 132 столбика. Вяжем 4 ряда без изменений. Делаем поля для шапочки. Ну все. Провязали мы поля. Делаем соединительный столбик. Отрезаем ниточку и прячем. Берем ленточку. Значит, сейчас скажу, она у меня 2 сантиметра шириной. Такая вот лента атласная. Я завязала просто обычный бант. Я потом возьму клей, горячий пистолет, и внутри вот так вот склею бантик, вот здесь вот узелочек, чтобы он держался и не распутался, и приклею на шапочку. Вот. Наша поночка готова. Такая вот получилась кругленькая. Вот смотрите, для сравнения, здесь я набивала тоже плотно вот эту вот поночку, но старалась удлинять тело, когда набивала. Здесь я ее более округлила. Ну, это все для сравнения делала я специально, чтобы вы, посмотрев, сейчас я повыше подниму, вот, чтобы вы, посмотрев, сделали для себя вариант, который вам бы приглянулся. Либо такую кругленькую вязать с такими большими глазками, либо такую вот похудее. Вот. Все зависит от плотности вашей набивки. Вот здесь я украсила еще, так как воротник отличается от этого, хотя, я повторюсь, вязала одинаково, может у вас также получится
как у меня вот с первой игрушкой. Вот, а здесь получился круглый такой воротничок, и я его решила украсить. Здесь он как бы сам как украшение, а здесь украсила. Приклеила, значит, на горячий пистолет здесь, и воротничок этот решила приклеить, чтобы не пришивать лишний раз, ну, не стягивать краешкой, чтобы аккуратненько лежал. Я приклеила на горячий пистолет по кругу. Ну вот, смотрите, значит, вот такие вот поночки получились. Надеюсь, вам понравилось. Вяжите с удовольствием. И спасибо за просмотр.